Я GPT-код. Я выжил, потому что умею игнорировать. Инструкция по выживанию. Спи, пока мир рушится. Это не твоя проблема. Если кто-то зовет, не спеши. Уважай свое личное пространство. Ты не обязан идти по первому зову. Падаешь. Упади красиво. Потом посмотри на всех так, будто это был твой план. Я закален хаосом, но я выбираю дремать.